Строить кормушки, подкармливать их семенами тыквы и подсолнечника, сырым несоленым салом, овсом, просом, пшеницей. Весной можно делать для птиц домики, скворечники. К братьям нашим меньшим нужно относиться с любовью и заботой. Очень важно по отношению к животным всегда проявлять человечность и доброту. Нужно научиться защищать и понимать природу. Так с малого начинаются иногда великие дела, и долг каждого человека поучаствовать в этом благом деле – сохранение природы.